Всім привіт! З вами Сядослав, ми продовжуємо гру Fallout 4. Так, що ти від нас хочеш, відійди від нас. У тебе лице хоч одного нормальне. Так, давайте будемо по завданнях. Так, і по завданнях нам треба молекулярний рівень знайти підземку. Ясно. І дорога до свободи це і одне і те саме, якби завдання. Я приблизно знаю. Я думаю, что я знаю, где оно находится. Давайте попробуем сюда переместиться. Так, и церковь наша, да? Вон прямо. Я думаю, что то вот сюда. А ну? Так, выполнить, идти дальше по пути свободы и найти подземку. Вот, то есть сюда, так я, я и казал. я тут трохи был за кадром. Ледве, ледве это место, возможно, было найти. Ну что, пошли, Ник Валентайн. Так, чекай, чекай, Ник, где так как бы уже знал, куда они идут. Так, гуль, сто процентов, видно, живой. А ну, стоять. Альт. Все, больше рухать не будешь. Так, ще один. дивися зараза. А він його не бачить зараз, да? так? Так. Yeah, Є, тобі не треба. З одного патрончика ми винесли його. Так, бачу, бошка он ще валяється. На всякий випадок перестрахуємося. Ні, він таки в мертвий. Ще хтось був? Так, перезарядка. Давайте будемо шукати підземку. Тебе щось є? ручна ракета, ні, не будемо того брати. Ти мертвий. Годинник заберемо. О, ядерну батарейку. Сюда, гані. Тут що в тебе Патрони, добре. Ну шо, шукаємо підземку? Ні, то не двері. Странно, якось так текстурки прогружаються. Зад вообще нічого не видно. Так. Стой. Ти лежи, лежи, не рухайся, Ах ти. Як чувствував. Так. Помаленько. Вообще-то, как подземка, то бы мало бы бути. Стоп, давайте как тут... Э, не, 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 не так, как светло включается. Вот так? Вот так. Вообще ни хера не видно. Давайте на другую поверх. я поднимусь, я глянем скоренько, что тут есть. Ты труп, не? Ну да. Того гуля я забрал. Ну еще на другую сторону можно пить и подавать, что там я на другой стороне. Йоп. Тошка. Труп, труп. Не треба нам ТВ. Ну и что, ничего нифига не ни... нифига не Хорошо, пошли вниз. Так, звезды мы пришли. Интересно, что заряд фонарика заканчивается. Так, а ты что тут лежишь? Мертвый. Пластиковая ложка нейтрова нам тоже. Угу. Страшно, страшно. Так. Шпиль старой северной церкви. Ну давай, откроем. Вообще-то я думал, что подземка моя внизу находится, а на верху. Короче, сигнал радио северного плаща найден. Зара точно какие задания получим. Не нафиг. Так, да и радио. А, ики переместиться, не. Радио. Шоумен радио Свобода. Радиостанция северного плаща. Что нам требовало? <связь> Я не понимаю, нахрен нам наверх ты. Убий Тикоис Мисс... Уэйна на Диленси. Уопа! Стрелковый мощный стартовый карабин, лови нас Е. Мы уже ну, до того, где нашли. Ну добрый, мы сюда залезли и... Все, нафиг, радио мне задолбало. Радио вырубаем и поднимемся по Завданиях. Так, выход на поклон. Там будут разные. Не, дорога с вон серебряный плащ. Убить Уэйна Диленси, добрый. Пофиг. Так, нам треба найти ту фидземку. Да что ты е? тут мы ничего не можем. Ну, спускаемся вниз. Каже нам сюда. Добрый, идем назад. Так, ну что, идем шукать той вход. Все-таки он должен быть внизу, это же подземка, как бы. Трупик валяется, мы его завалили. Ну да, не знаю, блин, А вон, вон вон, вон щось бачу, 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 бачу. Ти дохлий? да, дохлий. Такс. Стимулятор антирадин. Окей. О, тут вже щось більше похоже на підземку. Так, крышечка. Тут щось у нас є, ніфіга вроді би немає. Так, зарагулі будуть точно. все дуже тихо, дуже-дуже. Стоять. Гуль, бродяга. Ну хватит снова патрона. Фигу, ты куда если Кивин? И Кивин, блин. Там Шелдин, да. Не, да. С двух вынесем тебе. Давайте вот так. Раз, два. Вперед. Не, давайте не, не вынесли его. Теперь вынесли. Так, гробики валяются. Тут что у нас есть? Крышечка, жетон на метро. Что тут есть? Опа. Антирадин не помешает. Кудись туди, дорога є. Тут все забито, шкілети валяються, окей. Так. Ще щось є? Ого-о-го, у мене. Ще щось? Нікого нема. Так. Кнопочки, треба нам вести. Ну, вести я вже знаю що. Бу, я пробовал, пройти ту миссию, загуглил. Вообще, даже не реально, что было какие то слово подобрать. Так что, тут треба вести. R. А. И. L. Дальше. R О и Д о задалеко. Все. Не знаю, кто англійську мову знает, может ему будет легко. Я, блин, тут пробовал пробував, пробував ничего не пройти. Ну что, идем сюда? Хова, стоять на месте. Ты явно давно добирался этой встречи, но прежде чем мы продолжим, ответь на мои вопросы. Кто ты, черт тебя дери? Ну, а я ведь повисты. А, вот я. Так, я вам не враг. Я следую по пути свободы в поисках подземки. True, Если это так, тебе нечего say. бояться. Кто рассказал тебе, как с нами связаться? <связать> Доктор. <связать> Очень интересно. Последний вопрос. Зачем ты здесь? Так, расшифровать чип охотника. Что? Чип? О вот таких вещах не шутят. We не знал, кто у нас вечеринка, а мое приглашение oh. где? Потерялось? О, oh, вижу, и убийцу охотников пригласили. Круто. Nice. Дикен, ты опоздал. Хочешь сказать, эта птица действительно может убить охотника в одиночку? На такое даже Глория не способна. Эстренные новости, босс. Он вроде как большая шишка. Если допрос закончен, лучше проявить немного уважения к этой машине для убийства охотников. Просто дружеский свет. Я должна перед тобой извиниться. Любой, кто убил охотника, мой друг. Я Дездемона. Я возглавляю подземку. Так, что такое подземка? Попросите о помощи. Дипломатично. Ну, что таки дипломатично? Так, твоя просьба оставить нас в сложное положение. Да, мы должны его упустить. У него же есть неповрежденный чип охотника. Это нарушение протокола безопасности. Нахрен по закону, убил охотника, значит он точно не работает на институт. Мы впустим тебя в нашу топ квартиру Мы впервые предоставляем такую привилегию постороннему. Внутри обсудим, что делать с своим чипом. Поговорить с Дездемоной. Ну, пишлай, Дездемона. Смотри, не нарывайся. Вы за нами идете, да? Ну, пришлы, да? тут ваши. Сховище, штаб подземки. Ну идем. Чуть скромненько у них тут дуже Don't try anything, Так, смотри, не нарывайся. А если нарвусь, что а будет? Где ты едеваха? Давай давай, давай поговорим, чтобы нам треба выключить уже светло. Тут и так очень светло. То есть у тебя на голове, чел, он. ой. Том, нам принесли Том, чип охотника. О, серьезно, О, блин. Сто лет их не видел. Нужно быть на чеку. Институт может быть где-то угодно. Ладно, теперь об условиях. Кто предоставит тебе код, но чип охотника останется у нас. Чип охотника, не знаю. Короче... А я что нам код без чипа? Это мой чип. Во всем содружестве без за него дадут не больше двух крышек. А для нас это данные бесценные. Мы просто так не отступим. Найди меня, если передумаешь. Короче, ясно. Все, я тебя нашел. Ну, на чем порешили? Мы дадим тебе код с этого чипа, но после этого он наш. Договорились? Добрый, договорилась. Иначе ничего не сделаем с вами. Ну что ж, Том, за дело. Так, ну что ж, здравствуйте, посмотрим. Ну давай, доверься, что там есть. Да, на печатальную машинку телевизор прицепил. Ну ты чел даешь. Так, готово, мы получили доступ к чипу, сейчас немного поиграем. С какими-то программами. Вот, черт, не вздумай падать. А ну держись. Сбой в памяти. Ну вот, алгоритм шифрование. шифрование Отлично. Пока все в норме. Зараза. Последние цифры добавили больше десятичных знаков. Придется. Ну тикин, и что нам трэш из работы Так, шукаем комбинацию. Тут использую уже логарифмическую функцию, что и генераторы ключей. Я тебя уделал, жалкий кусок железа, я выиграл. Короче, давай нам код же. Теперь для N раз, ну, покажи мне свое базовое число. И есть, есть код, ха, -ха сейчас сделаю тебе голографическую запись. Так, данный щип охотник передан так, вернуться к Варджилу. Так, продолжаю анализ чипа. Так, не хочу почерпнуть, если ты используешь эти данные и узнаешь что-нибудь про институт, то своей находкой ты прежде всего поделишься с нами. Иначе наши отношения там, короче, разорваны. Окей, добре. Так, стоп, стоп, стоп. Что тут уже много знаков? Вот она и близко. А на что она? Если узнать про институт, а мы ничего не узнали. Так, давайте откроем карту, подаемся по заданиям. Вернуться до Вержила, путь свободы, поговорить с Дездемоной. Ну, я не знаю. Стоять, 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 натикай, натикай, натикай. натикай. <связь> <связь> Если ты не... Э э, и дальше собираюсь, сотрудничать, Сруднича должна убедиться, что мы друг друга понимаем. <связь> <связь> ты в курсе, что такие синты? Так, мне в них <связь> все известно, know, короче. Know, yeah. Мы все шарим. Институт обращается к синтам как к, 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 к своей собственностью. Как так? Рабство это плохо, мы тут знаем, здесь школы Именно поэтому мы стремимся освободить синтов из оков рабства, дать им шанс на настоящую жизнь. У меня вопрос, единственный важный вопрос. Ты рискнешь жизнью за товарища, даже если он окажется синтом? Да, давай мы тебе скажем то, что ты хочешь чуть не? Так, я рискну жизнью. Так, вот так. Well Отличный ответ. Учитывая твои навыки и моральные принципы в обычных обстоятельствах, так, сейчас у нас нет времени на обучение нового агента, но мы можем нам помочь другим способом. А в ответ мы поможем тебе поговорить с дьяконом, можешь идти. Так, дорога свободе мы выкунули. Да тут Диакон. Так, то есть другорядное задание, или какие-то есть у нас? Молекулярный, агентурная работа. Ага. Да, пофиг, можно до него подойти, как е. есть. Пш, Стоп. Еще раз задание, да, у нас включено. Валим. Так, где ты? Верджил. Верджил, привет. Здравствуй. Ты уж извини за холодный прием. Когда танцуешь с институтом, приходится быть осторожным. Если на танцпол выходит кто-то новый. Э -э, Прости. Так, мы знаем, что мы все в одной команде. Именно, правда, шанс на принятное первое впечатление она заглубила. Но теперь все в порядке. Я за тебя поручился. Никого не пристрелили. Все же буду к приемному благодарен, если не выдашь наш институту. Спасибо. Ну все, я сохраню вашу тайну. Это я хотел услышать. Итак, Дез хочет сделать из тебя туиста. Так мы называем who тех, кто вовремя от времени нам помогает. Зря она так. Я скажу прямо так, подземка в тебе нуждается. Тебе. Так, мне это интересно. У меня есть задание. Для меня одного сложновато, а для нас двоих в самый раз. Если можешь, поможешь мне, на нас обратить внимание. Так, и потому, если попадешь в передрягу, твои друзья из подземки всегда придут на помощь. Ну да давай, пофиг, мы какие задания им Так согласиться. Встретимся на старом шоссе у Лекзиктона. Там все, я тебе расскажу. Доброе, выкнули мы еще одно задание. Так, стоп, стоп, стоп. Ну, нам наверх, мабуть. In, right? По дороге нічого подозрительного. Що, у нас тільки один сюди вхід буде такий тупий довгий. Тут немає якогось скорішого ходу наверх. Hey. Може, сюди якісь ходи які. Нічого нема. Ну все, валим туди валентайн. Будем бігати по... Стоп. Нифига нема. Ну будемо бігати по кругу, значно, що я зроблю. Давайте вимітаємося з того з тої підземки. Так, да, такого буду цілий час ходити до них, то буде капіт. Ні, щоб десь вихід був, раз вийшов, перенісся і все, ніяких проблем більше немає. Все. Виходимо з тої церкви. Так, де є вихід? Вот вихід. Так, що, вилізли ми з церкви. Підземку ми знайшли. Норма. Так, думаю на сьогодні ми можемо серію закінчити. Не забуваємо підписуватися на канал. вверх. З вами був Святослав. Папа. -па.